Здравствуйте, дорогие друзья! И мы продолжаем читать произведения Ивана Алексеевича Бунина. Я хочу напомнить, что в этом году ему исполнится 150 лет со дня рождения. И сегодняшнее произведение называется «Костер». У поворота с большой дороги, у столба, указывающего путь на проселок, горел в темноте костер. Я ехал в тарантасе тройкой, слушал звон поддужного колокольчика, дышал свежестью степной осенней ночи. Костер горел ярко, и чем ближе я подъезжал к нему, тем все резче отделялось пламя от нависшего над ним мрака, а вскоре стало можно различить и самый столб, озаренный из-под низу, и черные фигуры людей, сидевших на земле. Казалось, что они сидят в каком-то хмуром подземелье, и что темные своды этого подземелья дрожат от переплетающихся языков пламени. Когда его отблеск коснулся голов тройки, люди, сидевшие у костра, повернулись. Позы у них были внимательные, лица красные. Собака вдруг вырезалась на огне и залаяла. Потом поднялся с земли один из сидевших в низком пространстве, озаренном костром. Он был огромен. «Герла!» – гортанно и глухо крикнула на собаку. Остановив лошадей, я попросил спичек. «Добрый вечер! Нельзя ли закурить у вас?» За лаем собаки человек, который выжидательно встал передо мною, крепкий, широкогрудый старик в бараньей шапке, накинутом на плечи кожухи, не расслышал. Злобно топнул ногой. «Ах, каторжно!» – крикнул он на овчарку и, не спуская с меня подозрительного взгляда, громко прибавил гортанным цыганским говором. «Добрый вечер, пану! А що милости его завгодно буде?» Ноздри у него были вырезаны резко, борода доходила до самых глаз. И в этих черных глазах, в черных жестких волосах, густо вьющихся из-под шапки, в жесткой кудрявой бороде, во всем чувствовалась дикость и внимательность степного человека. «Да вот, закурить нечем», — повторил я. «Дайте, пожалуйста, пару спичек». «А хіба же есть и спички у цыган?» – спросил старик. «Может, пан от костра запалит?» Он отошел к костру, наклонился и спокойно кинул на ладонь руки раскаленный уголь. Я поспешил приставить к нему папиросу и кинул 2-3 быстрых взгляда на маленький табор. Один из сидевших был рыжий, оборванный мужик, видно, бродяга рабочий с низов, другой – молодой цыган. Он сидел, горделиво откинув голову назад и, охватив руками поднятые колени, искоса смотрел на меня. Синевато-смуглое лицо его было тонко и очень красиво. Белки глаз выделялись на этом лице, и глаза казались изумленными. Одет он был щеголем, тонкие сапоги, новый картуз, городской пиджак, шелковая лиловая рубаха. «Може, пане блукає?» – спросил старик, кидая уголь. «Нет», – сказал я, и еще раз глянул за костер, который слепил меня своим ярким мерцанием. И тогда из темноты выделились серые полы большого разлатого шатра, брошенная дуга и оглобли телеги, а возле них самовар, горшки и большая перина, на которой лежала толстая цыганка в лохмотьев, кормившая грудью полуголого ребенка. Надо всем же этим стояла девочка лет 15 и задумчиво смотрела на меня печально призывными глазами необыкновенной красоты. «Може, проводить пана?» – повторил старик живо. «Нет, спасибо», – поспешил я ответить и откинулся в заток тарантаса. «Пошел!» Лошади тронули, копыта дружно застучали, а колокольчик так и залился жалобным стоном, перебивая лай бросившейся за нами собаки. Не было больше тепла и запаха горящего бурьяна, в лицо веяло свежестью ночи, и опять, темнее в сумраке, бежали навстречу мне поля. Черная дуга высоко вырезывалась в небе и, качаясь, задевала звезды, но еще ярче, чем у костра, видел я теперь черные волосы,
нежно-страстные глаза, старые серебряные маниста на шее. И в запахе росистых трав, и в одиноком звоне колокольчиков, в звездах и в небе было уже новое чувство, томящее, непонятное, говорящее какой-то невознаградимой потери. Спасибо, дорогие друзья, за внимание.